Добро пожаловать в путеводитель по приключениям от говорящего Хэнка. Я Хэнк, и я живу на острове, и в этом шоу я покажу тебе, каково это. Это здорово. Одни из моих любимых занятий – это жарить зефир у костра, петь песни у костра и согреваться холодной ночью. У костра, конечно же. Но чтобы сделать что-то из этого, вам понадобится костер. И сегодня я вам покажу, как развести костер самостоятельно. Перейдем к делу. Я горю от нетерпения. Горю, ха, это подходит для этого выпуска. Как создать костер? Итак, чтобы развести костер, вам понадобится труд, растопка и топливо. Маленькая, средняя и большая вещь. Труд – это маленькая штука, которая разжигает огонь, как сухая трава или древесная стружка. Я сделал фигурку. Эй, Хэнк, не отвлекайся. Точно. А достаточно ли я сделал труда? Растопка – это палочки среднего размера, которые помогают огню стать сильнее. О нет, это пчелы. Топливо – это большие куски древесины, которые заставят ваш огонь гореть ярко всю ночь. Вам следует использовать сухую древесину, например, как вот эту. Осталось только притащить его в лагерь. Это сработало. Итак, у нас есть все материалы, теперь можно приступить к разведению костра. Я нашел безопасное место здесь, на пляже. Ваш огонь должен всегда находиться вдали от деревьев или чего-либо еще, что может вывести его из-под контроля. Для разведения огня существуют разные способы. Так как все бревна имеют прочную форму и расположены не вплотную, они пропускают воздух, помогающий разгораться пламени. Я расположу их вот так. Мы развели хороший костер. Теперь нам расскажет все, что мы узнали, наш друг профессор Носок, марионетка. Привет! Сегодня мы узнали, что для разведения костра нужны труд, растопка и топливо. Также мы узнали, как именно можно складывать дрова. А еще мы узнали важные советы по безопасности, чтобы ваш костер никому не причинил вреда. Итак, насколько хорошо горит огонь? Ну, я забыл что-нибудь принести, дабы зажечь мой костер. Возможно, в другом эпизоде я его все-таки зажгу. Даже если он не горит, поделить костер со своим другом всегда весело.